Здорово, чуваки, с вами снова я, Жек. Сегодня я буду обозревать такой аддончик, аддончик короче, не знаю. Возможно, я оставлю ссылку в описании, как набираться 10 лайков, вот так вот. Так, короче, я сейчас, короче, 5, 5. Потому что, почему 5, 10, да? Потому что я, давно его скачал. Вот он, кстати. Но его еще не смотрел, в принципе, да. Это такой аддончик такой прикольненький. Поэтому вот так вот. И, в принципе, ребят, смотрите. Вот этот сам костер. Смотрите. Это у нас действует как моб. А когда мы убиваем его, древесный уголь, вот, выпадает. И, ребят, и вот такой вот костерчик. Возможно, они разных видов бывают, нет? Нет, одного вида костерчики. Ребят, как мы видим, это мобы, только они не двигаются. В принципе, хорошо проработано. Да, это аддон очень хорошо проработан. А только есть одно но. Но. Вы увидите, какое но. Ребят, давайте, не знаю, например, возьмем... Нет, огнево, да? Огнево. И вот давайте, получается, вот у нас есть, очёртник. Вот, смотрите, сюда туда. Вот тут у нас, короче, мы нажимаем Lit Camp, и вот у нас он зажигается. Можно, конечно, его и так зажечь. Просто нажать, он держит. Но вот так вот тоже можно. В принципе, ребята, как-то так. Он не освещает, конечно. Потому что это всего лишь животное, оно не освещается, да. Ну, ребята, надеюсь, поставите лайк, подпишитесь на канал. На этом было все. Всем удачи и всем пока. Пока-пока. Кстати, да, вы, возможно, в начале видео увидели коммент. Ну, точнее, возможно, я его оставил, то есть, да, комментик. А я теперь выпускаю топ-комменты, да. Поэтому пишите всякие различные комменты топ, а я их буду вставлять в видео. Максимум могу выбрать 10 комментов, поэтому быстрее пишите, подписывайтесь на канал, чтобы быть первыми. И, в принципе, может, вы увидите свой, свой... Первые 10 я выбираю, да, этих комментов топ. Возможно, вы увидите свой коммент, да, топ-коммент, короче. Ну, а что ж, с вами был Жека. Всем удачи и всем пока. Пока-пока.